Новая история Латрика очень особенная. И состоит она из 4 новелл. Видишь сейчас, слышишь сейчас, возьми сейчас, возьми и сохрани. Про каждую из этих новелл я хочу вам рассказать подробнее по ходу фильма, потому что каждая из них имеет особое значение для меня. И родилась и появилась в проекте совсем не случайно. Как и любая деталь в наших коллекциях, так и любая деталь в этой работе имеет свой смысл. Этот смысл отражен в каждой из частей фильма. 4 новеллы, которые мы представили в этом фильме, посвящены личным границам и взаимоотношениям с самим собой. Моя мама родом с Пятигорска, и моя бабушка и прабабушка тоже оттуда, родились и выросли. Машу, Громашу, Лермонтовские земли, Нарзаны — все это места силы нашей семьи, и женский мой род начинается именно оттуда. Это и стало отправной точкой, которая привела нас к съемке на Кавказе. Моя была первая поездка в Пятигорск, когда мне было 9 месяцев. Поэтому я там пробыла очень много времени в детстве, каждое лето и несколько раз в год. Дело в том, что когда нам нужно было уже планировать съемку, началась вот эта та самая пандемия, было принято решение поехать в Пятигорск. Это родная земля Олеси, часть рода у нее оттуда. И, в общем-то, мы решили, что самым верным будет решением это подзарядиться родной землей и напитаться, и, в общем-то, вдохновиться и сделать съемку там. Мы очень долго искали модель, и очень у многих агентств я запрашивала какой-либо кастинг. Мы рассматривали несколько моделей, и никто не мог нам сказать, могут они принимать участие или не могут, потому что из-за карантина очень многие девушки, они ждали момента, когда откроют границы. Куда же мы летим? Мы приехали в Минеральные воды с Лесей. Это был июль. На 2 дня, на 2 плотных дня поиска локаций. Мы с Олесей поехали по разным местам. Это было забавно, потому что нам вообще, когда я брифую гида, я прошу не попсовые места, я прошу сложные, фактурные, интересные, энергетические и визуально. Конечно же, был план, но мы останавливались у каждого странного куста, и водитель, гид постоянно говорили: «Господи, вас не понять, уж вы творческие люди, зачем вам этот куст?» Но мы-то понимали о том, что все дело в сочетании и в символизме. Горные ромашки, они либо розовые, либо сиреневые, из-за того, что не хватает опыления, и они вот такие яркие. Первая идея в коллекции была по красному свитеру. Уже когда определились с Кавказом, у меня начались такие флешбеки из детства. И всегда есть какие-то яркие воспоминания, там, вкусов или запахов, или каких-то картинок, да, когда мы вспоминаем детство. Так вот, у меня ассоциируется с Пятигорском, с поездками к бабушке красная алая черешня. Вкуснее черешни я просто в жизни не пробовала. Ну, короче, рассказываю. У нас в правилах дорожного движения на Кавказе записано, что у коров приоритет в дорожном движении. И у нас, когда теплый сезон начинается, их ознакомливают под роспись, что у них это приоритет. Поэтому они себя так ведут.
когда Олеся вот это вот как дикарка жадно искала вот эти вот правильные камни с каким-то удивительным градиентом, который ну просто прекрасно впишется в структуру того или иного свитера. Каждый шаманит по-своему, но когда это делают люди творчески, конечно же, это ни с чем не сравнимо. Какая потрескавшаяся земля! Какие камни! Боже, они идеально будут сочетаться с нашим костюмом Camel. Все. Орел пролетел. Я хочу орла. Либо эта точка будет, либо сейчас мы поднимемся выше. Я стояла в горах на высокой очень точке, и до самого горизонта тянулись облака, от которых падали очень-очень контрастные тени. И в тот момент у меня возникла мысль, что вот те самые крайности, свет и тень. Только попробовав одно и другое, мы можем найти свою точку координат. Так, тема личных границ очень естественно легла в основу нашей коллекции, что отражается в изделиях, мелкие детали, красные нити, которыми мы пришивали некоторые из пуговиц. Это красный кант внутри жакетов, который и олицетворял те самые границы. И вот так очень тонко, изящно это все встроено в наши изделия. С первого проекта «Я здесь есть», вообще с самого его зарождения от идеи, он шел всегда интуитивно. Вот просто отсюда. И люди подтягивались в этот проект именно по зову сердца. И вот мы сидели после пришутинга, после поиска локаций, и нам наш гид рассказывала, что уже 5 лет она живет со смертельным диагнозом. Живет и функционирует, скачет по горам, работает гидом, собственно, у нее 2 детей, благодаря прекрасному человеку, слепому терапевту, мануалу Олегу Анатольевичу Беликову. Меня всегда привлекали 2 вещи. Это искусство и лечение. И я в своей жизни попробовал объединить одно и другое – искусство и лечение. Мы все рождаемся с какими-то сильными качествами. Вот мое видение такое, что если люди умеют прокачать какие-то свои слабые качества, то они очень цельные, они успешные. Так вот, Олег Анатольевич абсолютно успешный человек, потому что он прокачал свои слабые стороны. И видит он гораздо больше, чем люди, которые нас окружают. Когда я сюда попал, я сразу понял, это то, где я должен жить, где я могу реализоваться, где я могу выразить себя, где все в шаговой доступности от природы до искусства, до творчества. Все в шаговой доступности. Стоит протянуть руку, и вот они горы. В другую сторону руку, вот Эльбрус. И все места силы, которые есть на Кавказе. Вы знаете, первое, о чем сейчас мне хочется сказать, что там действительно много гор. Я совершенно ими не избалована, и действительно они для меня кажутся таким диковинкой. И здесь я поняла для себя, что я никогда в жизни больше не буду говорить слово «покорить горы». Потому что, когда ты на них смотришь, ты можешь лишь прикоснуться к ним, ты можешь осмелиться подняться, но ни в коем случае не покорить. Они могут тебя покорить, а ты горы никогда. У каждого в жизни есть проходные моменты, а есть особенные. Когда я увидела эту композицию по золотому сечению, красивую картину, живую, в которой не было ничего искусственного, были живые камни, прекрасная живая модель, все изделия, в которые вложено просто титанический труд. Когда это все собралось в одном кадре,
с Его Величеством Орлом, которого звали Эльбрус. Я очень сильно расплакалась. Чему, спросите вы? Не знаю. От благодарности за то, что я в этом проекте. Эта ситуация для меня показалась таким знаковым моментом, что я становлюсь свободней. В общем, меня мало интересовало, где Таня будет доставать этого орла. Что удивительно, так все сошлось. Я же изначально, когда его загадала, я же не знала, что это все так совпадет с нашим костюмом, с камнями, с текстурами. Это все соединилось как по законам золотого сечения, или как это называется. Орел – самая зрячая птица, и именно поэтому вот символом Олега Анатольевича и его деятельности стал орел в съемке. К сожалению, по врачебной ошибке Олегу Анатольевичу вместо альбуцида в роддоме при рождении закапали кислоту. Это была врачебная ошибка. И к 13-14 годам он напрочь потерял зрение. Ничего человеку не дается сверх того, что он может перетерпеть, пережить и вынести. Мне тоже можно лечь и стонать, и охать, и ахать. Я этого не делаю и делать не буду. Потому что у каждого свои задачи в жизни. Вот сейчас мы сидим у гаражей под деревом в Кисловодске у дома Олега Анатольевича. И по очереди у каждого сессия, по 15 минут у него он принимает. Это нереальное ощущение. Что было до моей жизни, это не массаж. Первое, что меня поразило, то, что человек живет полноценной жизнью. Он каждый день работает, он 32 года в браке, у него 3 детей, 4 внуков. То есть человек нашел в себе силы построить полноценную жизнь. Это первое. Второе, он до обеда принимает людей с 6-7 утра до 2, а после обеда он пишет книги для того, чтобы помогать видящим людям воспитывать таких деток, слабовидящих и слепых. Задача этой книги 2. Первое – донести до людей, кто такие слепые и плохо видящие. И второе – как воспитать с инвалида полноценного человека. Вот такая цель у той литературы, которой я занимаюсь. Фонд Беликова помогает интернатам, где заботятся о слабовидящих и слепых детках. И что самое крутое, помимо того, что они помогают материально, делают ремонты, проекты, вещи, они меняют мышление, они учат думать по-другому, учат находить в себе силы, находить в себе сильные стороны и жить полноценной жизнью. Мы пытаемся каждому из них дать литературу, проводим вечера, беседы, какие-то творческие вечера, где до людей доносим свою позицию жизни. Мы решили устроить акцию, и вот эта символичная красная нить, которая всех связывает, и любой может связать себя, сделав доброе дело. И с 1 декабря стартовала наша инициатива, благотворительная акция, где 7% с продажи каждого красного свитера отправляется в фонд Олега Анатольевича Беликова. Помимо этого, вы можете напрямую связаться с фондом и помочь либо финансово, либо купить что-то необходимое, что нужно детям на сегодняшний день. Фонд – это всего лишь капелька, материальная капелька той помощи, которую я могу оказать. И вот наши люди, которые вокруг нас, наши спонсоры, мои помощники, оказать нуждающимся. В один миг сложилась наша история для проекта «Я здесь есть». Важное действительно не всегда можно увидеть глазами. Человек спасает жизни людей своими руками, знаниями и верой.
Для меня слышать — это тишина, потому что ты в какой-то такой бешеной гонке, информационное поле так перегружено, что тебе уже тошно. Когда мы ездили по локациям с Лесей, я приятно наблюдала за ней, потому что она действительно чувствующая натура, чувствующий человек. И она еще абсолютно точно знала, зачем мы туда едем. И она действительно, когда видела ту или иную локацию, она вписывала уже то, что она сюда привезет. Это та красота, к которой, в общем-то, наверное, нужно стремиться, когда ты чувствуешь энергию и знаешь, что ты сможешь с ней сделать, не меняя, а дополняя. Это уже стало традицией, и музыка — неотъемлемая часть наших съемок. И когда я делаю мудборд, потом создаю коллекцию, потом определяюсь с локацией для следующей главы проекта, после чего дописывается концепция, и я подбираю не одну неделю треки, я создаю отдельный плейлист, и его получают все участники команды заранее, скачивают и тоже погружаются еще больше в тот вайб, который мы создаем в день X, в дни съемок. Когда я подбираю лук на съемке, это определенный образ, который человек несет. И вот он есть, он сформировался. И Ангелина, в свою очередь, этот образ очень круто понесла, потому что сама по себе она была шаманка. Сама по себе она была пластилином, который мог нести любой образ. И, пуховик, что с этнического и шаманского с этим может быть, а мы вплели там косички, что-то там с Машей придумали, и все, уже все сразу словили этот вайб. У нас была определенная стилизация, это было что-то в сопряжении минимализма, чуть-чуть Скандинавии и очень немного этнических историй. И исходя из этого, нам все позволяло поработать в такой стилистике. У нас были и текстуры, и объемные юбки, и свитера крупной вязки. То есть это все очень легко миксовалось и легко внедрилось в концепцию, что достаточно было просто докупить там обувь, аксессуары. Для меня это тотальное доверие. Я не лезу на чужую территорию, потому что я знаю, что если вот этот поток, какой-то магия, синергия, которая случается каждую съемку, значит, все будет круто. Чтобы себя услышать, нужна тишина. Глава «Слышать» именно про это. Я, наверное, больше всего хочу послушать, что скажет наша победительница конкурса Надя, потому что одно дело, когда ты варишься еще и со стороны бренда, то есть я все равно вовлеченный человек. Другое дело, когда ты за этим со стороны наблюдаешь и потом оказываешься там внутри. И, я даже немножечко завидую тому, что она переживала. И мы решили устроить такой конкурс в Инстаграме, где одним из условий было, чтобы человек написал, что для него латрика, этот проект «Я здесь есть», выложил одну из фотографий в Сочи и вот выложил это у себя на странице. Мы на самом деле были очень сильно шокированы количеством заявок.
Мы с Олесей сразу же, прошла там 2-3 дня, мы такие, а кто тебе понравился? У нас с Олесей просто синхрон, мы всегда шлем одинаковые картинки, одинаковые сообщения пишем, ну то есть это для нас норма. И тут мы обе присылаем Надю. Но сомнений не было никаких, Надя просто любовь. В общем, были последние съемки в Сочи. Я его посмотрела, этот фильм, конечно же, и не раз, 3 раза, по-моему, даже глянула. Вот, смотрела его, и просто я настолько сначала погрузилась в этот фильм и не поняла вообще, как он закончился. Я как бы только-только вошла в кураж, я хотела еще больше, а смотрю, уже титры идут. Я такая, как так? Можно еще продолжение, пожалуйста? Вот, и я как раз параллельно этому, я еще сидела, когда я его смотрела, я про себя мечтала, думала, блин, как же классно будет вот так вот с командой вместе, вот на следующие съемки попасть, с ними работать, познакомиться. И через 4 дня просыпаюсь утром, смотрю в Инстаграме ленту, вижу пост от Латрики, в посту фотография, написано «Конкурс». Написано, у вас есть возможность поучаствовать в следующей съемке проекта «Я здесь есть» в таком-то городе. У меня просто в голове пустота, я не понимаю, что происходит, потому что 4 дня назад я только об этом думала, мечтала. Сразу начала писать пост, насчет этого конкурса. Я очень сильно переживала. Наверное, все мои переживания, может, только почувствовала и ощутила только, наверное, мама. Ой, сейчас заплачу. И она очень быстро влилась. Просто у меня было с первых секунд ощущение, что она уже с нами ездила абсолютно на все съемки. Она в какой-то вот правильный момент оказывалась рядом, потому что там, не знаю, у тебя есть там пуховики, какие-то ролики, еще что-то помочь, и она, да, давай я тебе помогу, давай я тебе помогу. Я вроде была на той стороне поля, а Надя уже здесь. Да, Надя клевая. «Возьми сейчас» — это про тотальное присутствие в моменте, про то, что жить нужно сейчас. Если мы в горах, то только сейчас есть возможность вдыхать этот аромат цветов, который не сравнится с полями, например, в Ленинградской области. Сейчас я понимаю, что переживания, настоящие переживания таких моментов, это и есть осознанность. Во-первых, можно сразу же понять, что наш бренд — это не только про продажи, про какую-то выручку и так далее, потому что все эти съемки, они довольно затратные. Они все покрываются нами полностью. Это то, чем мы хотим делиться с людьми настолько сильно, что не можем ждать, когда вырастем, мы сможем себе это позволить, грубо говоря. Это про то, что, покупая вот эту вещь, да, вот этот свитер, его мало того, что с любовью связали на нашем производстве, так его еще с любовью сняли на нашей каталожке вот в этой же студии, и потом еще с любовью его снимали на нашем кампейне, вкладывая во все это какой-то определенный месседж, определенный стиль. Съемки очень дорогие и масштабные. Мы сами на них зарабатываем, они не окупаются. Делаем мы их без инвесторов. В ущерб какому-то другому направлению развития в бренде мы уже делаем эти съемки. Мы говорим о России, мы показываем Россию с другого угла, находим какие-то нетривиальные места и затрагиваем социальные экологические проблемы. Это все сейчас одно целое. Мы все в ответе за наше будущее, и легкая промышленность, она на втором месте по загрязнению нашей планеты. Проект «Я здесь есть» говорит и об этом тоже. Мы работаем с переработанным пластиком, одни из немногих, потому что этот материал дороже, его сложно найти, его мало кто производит. И говорим об этом через наш проект. Как ты убежала от него
Это было очень смешно. Просто чистое поле, розовое расцветное небо, и вот там такой небольшой бугорок, и оттуда начинает нестись просто на всей скорости конь, лошадь, просто на нее. Это было безумно красиво. Мы начинаем активно худеть перед каким-то мероприятием, перед свадьбой, перед отпуском. Или у нас стоят какие-то любимые чашки красивые, фарфор, который мы достаем из серванта, когда у нас какой-то праздник. А жизнь-то проходит. Она вот в сию секунду. И «Возьми сейчас» — это про страстное проживание любых своих проявлений. Есть, грубо говоря, тушенку из банки сегодня, а завтра выбирать к устрицам правильное белое. Это все о масштабах личности, когда нет категоричности, когда именно сейчас, именно здесь лучшее для меня — это лучшая банка тушенки, а завтра я не знаю, что будет. Живи ради момента, живи ради себя. Потому что наш мир — это прекрасен, реально. Основной акцент коллекции — это стал наш яркий красный свитер. Много с ним связано. Это вызов самому себе, вызов отстраивать свои границы. Да, красный свитер, пожалуй, это самый главный персонаж. Часто нам говорят: не плачь, ты мужик, не смей проявлять слабость. Нужно уметь и горевать, и давать себе этому протечь, проживать, и радоваться, и все делать искренне. Я много вспоминала свое детство, и я вспоминаю то, как я ловила кузнечиков, бабочек. И знаете, это полное присутствие, и ты прям чувствуешь, как они щекочут твои ладошки, потом ты выпускаешь их, и я только сейчас понимаю, что это было такое погружение, что я могу эти картинки из детства полностью опять построить в своей памяти. Это все резюмирует, что когда мы проживаем тотально, когда мы слышим, когда мы видим гораздо объемнее, чем просто видим, мы можем это сохранить в своем сердце. И это точки опоры в трудные минуты, именно какие-то такие яркие события и присутствие в моменте, они позволяют нам верить в то, что все будет хорошо, даже если сейчас тяжело. Всегда, когда наш проект возникает, все непросто. Все наши съемки — это такие маленькие точки ярких моментов в моей жизни. Не знаю, я счастлива. Жить прекрасно. Это неописуемые эмоции, я вам точно скажу, что такое описать словами невозможно, это надо просто чувствовать. В Simple я могу сказать, что это была моя самая лучшая работа, команда, ребята, локации. Я даже в моменты, которые мы прожили с конем, я считаю, что это просто какие-то чудесные моменты, это чудо, которое ты не увидишь это каждый день, и не со всеми людьми. Это просто дано было нам, потому что мы сплочились так сильно духовно, что нам даже природа и космос давали эти моменты. И это бесценно просто даже.
Очень-очень важный момент в таких съемках — это, конечно, правильный кастинг и правильный подбор, потому что там ничего не нужно было делать. Даже если бы я надела на нее один шагет, там было бы все красиво. Я каждый божий раз удивляюсь профессионализму. В этот раз меня вдохновила Ангелина своей свободой, своим профессионализмом, потому что первый кадр и последний, между которыми было 18 часов, никто не заметит. И если раньше у нас было по 2 модели, по 3, то сейчас этот человек 18 часов был в кадре, работал и выдавал такой шок-контент, о котором мы даже не могли представить. Когда девушки Ульяна и Олеся выбирали модель, они, конечно же, брифовали. Конечно же, был некий образ, к которому хотелось прикоснуться. То, что творила Ангелина в кадре, это превзошло вообще абсолютно все неожидания, потому что в последнее время я очень люблю говорить: живем мы что-то без азарта. Вот Ангелина живет только по нему. И я поблагодарила ее за это, потому что мне захотелось просто вдохнуть эту свободу, это желание жить. Можно сколько угодно говорить, но это нужно увидеть, и нужно вдохновиться. Я просто почувствовала коннект, что она это сможет, потому что в ней что-то было такое дикое, бунтарское, шаманское, а нам нужно было, чтобы она танцевала, бегала, била в бубен и как бы была и за границами своего тела, что, собственно, и произошло. Чувствовала вашу энергетику и пыталась просто это передать на камеру, потому что, да, была только я одна, но ваша помощь, ваш дух, и я чувствую, наверное, это все-таки именно команда помогла мне. Если бы не вы, не ваши эмоции, вы просто классные ребята. И у меня не было такого, что это было тяжело, что все на моих плечах там и все остальное. Нет. Это я чувствовала, что хоть вы и не были в кадре, но вы были со мной, поэтому все было изи. Очень много было всего творческого, очень много было всего спонтанного, но из-за того, что все люди собрались с абсолютно одинаковым видением картинки, с абсолютно одинаковым вкусом, совпадающим между собой, да, и каждый по чуть-чуть где-то добавил. Мы с Машей договорились об одной, она подходит мне, потом говорит: ты видишь, какие я румяна сделала? Как будто бы у нее лицо обгорело. А я ее не просила, она просто сама дополнила. И каждый человек в команде, он в этот образ что-то внес. То, что я создала лук, это просто одежда. Я надела ее на Ангелину, она внесла свою энергетику. Маша ее причесала, она еще добавила. А вы подошли и сказали, что ей делать, это все возросло, и вот так вылилось в красивую картинку. Мне рецепт хлеба не дали, кстати. Не дали? Не дали, сказали, что это семейное. Все истории проекта «Я здесь есть» объединяет одна основополагающая мысль, что вместе мы больше, мы сильнее, мы можем менять и меняться. Мы же все на самом деле так или иначе сделали сами своими руками. Мир по вам, да, то есть вот эта кожаная куртка, латрика, этот прекрасный свитер, все качественное, все по мне. И эта команда, и эти события, они все по мне. Это шкала качества у каждого своя, поэтому чем дальше вы заходите в вопросе качества, тем вкуснее жить, дышать. Это личная моя работа с собой, то есть из любого проекта я выношу какой-то для себя урок. В первую очередь личный, непрофессиональный. Я здесь есть, и вокруг меня могут быть абсолютно разные люди. Если я включена в процесс, включена в жизнь, то все для меня. Как говорит Татьяна Викторовна, по мне. Поэтому да. Когда мы стояли в кругу, все вместе, кто-то сказал: посмотрите друг на друга и запомните этот момент у себя в сердце, возле сердца.
У нас был один день. Я гораздо больше запомнила, чем я обычно запоминаю на кампейне, потому что обычно я ничего не помню. Ну, то есть ты настолько вовлекаешься в процесс, то, что ты из одного состояния перетекаешь в другое, ты его не запоминаешь. Это диалог об экологичном отношении к себе, о внутреннем балансе и комфорте, а значит и внешнем его проявлении, любви к планете, культуре и людям вокруг. При этом разговор об экологии не ограничивается только стремлением сохранять то, что мы имеем вокруг. Для меня, как для создателя проекта, очень важно сохранить и передать. Я безгранично благодарна мысли о том, что все, что мы делаем, все, во что мы вкладываем душу, отзывается в сердцах наших клиентов. Когда вы найдете свое, ваша жизнь разделится на до и после. Вот у меня так произошло. До и после. Так что я говорю, что у меня родилось в 1 год 2 ребенка. Это Артемий, мой сын, и Латрика, моя дочка. 2 ребенка. Я все это начинала дело, вообще не понимая, что это все превратится в бренд. На 5-м или 6-м месяце беременности я не нашла на рынке того, что мне нужно. То, что мне нравилось, было очень дорогим на тот момент для меня. Поэтому я пошла у метро Удельного в магазин ткани, купила 2 отреза итальянской ткани, нарисовала 2 эскиза, отнесла в ателье около дома. По моим эскизам шили 2 костюма на растущий животик. И потом мои подруги захотели такие же костюмы, только не для беременных. И все, у меня ушла земля из-под ног. Все как во сне, все. Мне было сложно. Я на кон ставила все. Я шла ва-банк. И семейные отношения, и отношения с моим сыном, и огромное чувство вины, что я мама, которая недостаточно уделяет внимания, и бессонные ночи, и все деньги на кон, которых у меня особо никогда не было, ну, все заработанные деньги. И просто я была одержима, и до сих пор я одержима. Это все по огромной-огромной любви. Вот оттуда силы. Любовь всегда дает нам силы. И вот так 2 костюма продала, на 4, на 6 купила ткань, еще отшила, 6 продала, 12. И вот так раз за разом мы начинали с индивидуального пошива, у нас не было практически ничего в наличии. Я думаю, что мне помогало то, что я не боюсь ошибаться. И я думаю, это одно из главных качеств, которое меня привело в ту точку, где я сейчас нахожусь. И если я ошибалась, я воспринимала это как опыт, ну и до сих пор. Сколько денег потрачено нерационально за свои ошибки. Все контакты, я просто много всегда говорила с людьми, с поставщиками, с конструкторами, с производствами. А как здесь? Даже я на каком-то коучинге или где-то я прокачивалась и говорили, напишите список там недосягаемых 5 людей. И потом второе было через неделю задание, напишите им письма просто на мейл их ассистентам. На самом деле люди даже не представляют иногда, особенно вот новички, у кого очень много страхов, что ничего не получится. Идешь, и как Татьяна Викторовна говорит, ртом разговариваешь. Ты просто... Я приходила и честно говорила на производство. Мне нужно отшить там поставку для моего клиента,
Я ничего не знаю, как в опте, научите меня. И все. Я не боялась быть смешной, я не боялась ошибаться. Это очень, наверное, мне помогало. Я даже и сына своего воспитываю так, что любой успешный человек много ошибался. Если у тебя нет в загашнике неудачных проектов, у тебя не на чем учиться. Тем, кто хочет начать свое дело, но боятся, я посоветую слушать только вот здесь. Очень много, может быть, маячков, которые нас сбивают. Если вы наверняка уверены, пробуйте, не бойтесь ошибаться. Пишите людям, кто для вас авторитетен. Поверьте, из 10 человек кто-то да точно ответит, даст вам совет, поделится опытом, за который он уже заплатил. Будьте смелыми и быстро реагируйте. Сейчас рынок очень быстрый, нужно все делать оперативно. И еще я бы посоветовала тем, кто хочет связать свою жизнь с одеждой, производством, да, созданием бренда, начинать с маленького количества изделий, может быть, даже с монопродукта. Пусть вы будете ассоциироваться у людей с каким-то одним, но качественным продуктом, а потом уже ваша целевая аудитория вам подскажет, куда двигаться. Это просто сэкономит много денег. Тут важно понимать, что ты в самом начале, и лучше сконцентрироваться на чем-то мало. Во благо. Я очень люблю в этом году почему-то выражение «игра в долгую». Иногда нужно сделать шаг назад, чтобы потом сделать 2 вперед. Самое важное для меня именно в одежде, когда я ее ношу, как я себя в ней ощущаю. Я, когда надеваю любую вещь из Латрики, я себя просто ощущаю на высоте, уверенность плюс 100-500 сразу. Меня очень наполняет обратная связь от клиентов, их глаза, то, что они чувствуют себя классно, что им хочется расправить спинку, поменять походку, что меняется их личная жизнь в лучшую сторону, что они становятся увереннее в себе. Это вот была первая ступень, и она меня всегда подпитывает, именно поэтому я люблю очень общаться и в соцсетях, и на мероприятиях с клиентами. Я огромное время уделила этому первые годы, когда бренд, становление какое-то происходило. А следующая ступень – это делать что-то большее для страны, для людей. Если мы можем как-то разворачивать людей внутрь страны, туда, где наши корни, обращать взор, может быть, именно через фэшн-объектив это получится сделать, чтобы люди вдохновлялись Россией. Когда достигаешь какого-то уровня понимания, как здесь все устроено, как здесь все зарабатывается, ты начинаешь понимать и чувствовать вдохновение. И это вдохновение я нашла в проекте «Я здесь есть». Это нематериальная, но гигантская стоимость и ценность для вот этого. И это действительно, это затратно, это дорого, это запарно, это, возможно, не супер окупается, но это круто. Это круто в плане того, что ты видишь свою страну с другой стороны, ты встречаешь людей, которых ты, возможно, никогда в жизни бы и не встретила без этого, и ты за это благодарна. Это про то, что ты ищешь с помощью проекта, узнаешь себя, познаешь мир, находишь близких по духу людей. Уже натерли эту фразу «делай то, что ты любишь», но, знаете, в каждом понятии есть уровень этого понятия. Когда вижу цель, не вижу препятствий, успех, финансовый, признание, благодарность – это лишь следствие, это лишь такой знак от мира, это такой «привет, все хорошо, делай, продолжай». А когда мы переходим еще в какой-то высокий уровень, происходит и командная синергия, вот это вот любимое мое слово, когда это происходит и внутри, и снаружи. И если мы видим то, что мы видим, это значит, что
На человека были большие планы, и он их реализует, он правильно служит этому миру, правильно служит в своем контексте, правильно. Он служит для женщин, для того, чтобы в этом жакете хотелось выпрямить спину, для того, чтобы именно в этой юбке вскрылась и раскрылась это та женственность, которая давно скрывалась или, может быть, от нее убегалась. Классно осознавать то, что это не где-то там в Европе находится, а это вот именно у нас, в России, на родине. Это еще больше захватывает и удивляет. И да я не надеюсь, я, наверное, уверена даже, то, что Латрика также вырастет, разрастется, так скажем, как и наша большая страна, и будет еще больше удивлять людей, радовать. Проект «Я здесь есть» зародился за год, даже чуть больше, чем за год, до официально закрытых границ и того, что произошло в 2020 году. И классно, что я почувствовала это еще до того, как все развернули взор внутрь. Это уже так приторно звучит, люби себя, полюби себя, но когда ты достигаешь той самой гармонии, сонастраивая, да, все вот эти весомые точки, то от изобилия любви внутри себя тебе хочется делать мир лучше. И чем больше людей это все отстроит, тем больше добрых дел и добра будет вокруг.